Ну ты чего, блядь? Я сегодня утром, кстати, Да хуй знает, что резко потянуло чихать. Походу это... аллергия на пиво. Давай еще раз, чтобы наверняка. Да я не могу сам это само по себе. Заебало, блин. Да у меня кровь из носа потекла из этого. Ты чё, блядь? Ой, блядь. А у тебя кровь. Тебя жди меня, а я пошел кровь умывать. Подожди 3 минуты, я сейчас умою. Хорошо, Вот хорошо. из носа кровь пошла, я наушники оставлю, что ли? Да нихуя, я тебе показал фото, это было охуенно.